для uh, отработанных манзин. Данный жилет, данный жилет мы там приспосабливали, чтобы плечи были лежа закрыты. Но сейчас я хотел бы подчеркнуть внимание, что мы разрабатываем и новый жилет. И он что солдат. Он полностью копированный поскольку... Статистика говорит, что много повреждений по конечностям, это руки, ноги, то мы сейчас... Это новый бронежилет? Новый, да, новый бронежет, который мы подаем. Если я его буду сейчас немножко вот так вот время есть раздевать, то мы его дойдем, что это будет плейт плей, керри да, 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 то есть защита груди и спины. Ну и на него также можно навесить дополнительные карманы, на систему МОЛИ. Мне сегодня холодно. Все остальное мы рассмотрим уже индивидуально, когда будем делать техническое задание и заказывать форму. Видите, вот рукой держи. Голое тело, оно не совсем удобно. знаешь, полтора. Ну, я на выставке, если можно, я это признать. То есть она не плавится. За счет плотности набивки. Она тлеет.

ну, я думаю, что нужно плохо ходить.